В свете есть профессия пожарного, и в этом нету никаких чудес. Ах, если б знали вы, какие парни, спасатели и службы МЧС, пожарные, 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 назад, беды спасают день за днем. Пожарные, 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 всегда готовы в бой вступить с огнем. И если стал бедой огонь коварный, в беде ты не останешься один. Нам надо помнить телефон пожарных, простой, надежный номер ноль Их дома ждут любимые и близкие но снова слышим мы сиренный вой Они с огнем вступают в бой неистовый Они рискуют ради нас с тобой Пожарные, пожарные, пожарные Нас от беды спасают день за днем Пожарные, пожарные, пожарные Всегда готовы в бой вступить с огнем и если стал бедой огонь коварный, Где ты не останешься один, Нам надо помнить телефон пожарный, простой надежный номер один. Пускай огонь сердца и души греет нам, И бед не причиняет никогда. Но если что случится, мы уверены. Пожарные помогут нам всегда. Пожарные, пожарные, пожарные Нас от беды спасают день за днем. Пожарные, пожарные, пожарные Всегда готовы в бой вступить с огнем. И если стал бедой огонь коварный, В беде ты не останешься один. Нам надо помнить телефон пожарный, Простой, надежный номер, но Вот опять по тревоге подъем Значит, где-то случилась беда чью-то жизнь Мы сегодня спасем МЧС С вами рядом всегда Мы готовы с собой прибречь в сердце пеклу Бесстрашно войти, чтоб судьбу Человека сберечь, чтобы счастье Людское спасти МЧС, как спасательный круг. Если волны обор а жизни бьются, МЧС самый преданный друг. Ведь в несчастье друзья познаются. МЧС, как спасательный круг. Если волны обор а жизни бьются, МЧ Самый преданный друг Ведь в несчастье друзья познаются Очень много опасности ждет человека На долгом пути и гарантий Никто не дает и несчастье. Вдруг может прийти боевое Дежурство со стихией Без шуток война на пределе И ночью, и днем нашей службы Дорог каждый гражданин Помни, человек, что ты отчизне нужен Для тебя спасатели дежурят для них Стихия грозная, пойти серьезные И наводнение, разлившийся пожар Напоминание сражений прошлого Землетрясение, трагедии, разгар, любые бедствия и последствия предотвратим, спасем, поможем вам. Не на месте сердца, если вдруг несчастье, Вновь встает на жизненном пути. И бывает так, что даже друг не властен, Вам помочь не нужно нас найти. Не тревожься, позвони по телефону.

І отримують отруєння чадним газом і сильні опики. Власне, тому елементарні правила пожежної безпеки в побуті потрібно знати кожному громадянові. Територія житлових будинків має постійно отримуватися у чистоті. І її необхідно систематично звільняти від сміття. Гарючі відходи, проти, потрібно збирати на спеціальних майданчиках у конференції чи ящики, а потім вивозити поблизу споруду житлових будинків забороняють. Я добре. і кореспондент Михайло Вадер. Скажіть, будь ласка, як собі допомогти, якщо ви потрапили у пожежу? Я як допомогти людей і отруєння Він у двохсот разів про що він лісі реагує з його біном крові, закликаючи пісне вихову, забаморочка, допенько не і нарешті смерть. Дихаючи троє людей, людина може не притомти через 2-3 хвилини, а через 5 минут. И наводнение, разлившийся пожар, напоминание сражений прошлого, землетрясение, трагедии, разгар, любые бедствия и их последствия предотвратим, спасем, служба, для которой дорог каждый гражданин. Знай человек, что ты отчизне нужен, Для тебя спасателей дежурят ноль один. Стихия грозная, бойцы серьезные, И наводнение, разлившийся пожар, Напоминание сражений прошлого, Землетрясение, трагедии, разгар, Любые бедствия и их последствия предотвратим, спасем, поможем вам. Да что же он творит? Судью на мыло! Сколько раз говорить, не кури, когда я сушу белье. Присмотритесь, одно неловкое движение и беда на порог. Еще чайник, вот и перегруз сети интересно. И так интересно, и всяк интересно. Здорово! 5-0! Победа! Я выиграл! Игра это здорово! Смотри, какой смешной лист! Выиграли! Главное правильно затушить пламя. Да что ж с ним опять такое? Ну я тебя сейчас вот так, вот так. Ах ты! Да что же это творится-то? Эй, на помощь! Пожар! Пожар! Ой, ой, на помощь! Как неожиданно! Огонь! Пожар! Пожар! На помощь! Фу! Брук! Уйди! Уйди! Огонь! Огонь! Помогите! Пожар! Что же делать? Вот тебе! Вот! Может солью? Нет, не помогает! Водой? Нет! Пожар! И когда успели захламить все? Балкон и дверь тоже закрыта. Что же делать? Внимание! Пожар! Быстрее бежать к выходу! Вызываем лифт! Положитесь во всем на меня! Кажется, пахнет дымом. Спокойно, просто это что-то подгорело. Первыми беду чуют животные. Бежим к выходу! Только без паники! Ты знаешь правила ОБЖ? Сначала выясним, откуда дым. Гляди, что это? Я боюсь! Спокойно! Дым идет из коридора в нашу квартиру. В соседней квартире пожар. Срочно набрать по телефону 01 и сообщить точные координаты пожара. Бежим на кухню! Я намочил платок под струей воды. Нужно намочить ткань и приложить к носу. И все мы сделали то же самое. И кошка тоже намочила платок. Теперь надо взять одеяло, фонарь, укрыться одеялом и никого не забыть. Мяу, не так, накрывшись одеялом, покидаем квартиру и спускаемся вниз по лестнице. все успели мы действовали по правилам ОБЖ, и теперь все хорошо о пожаре звоните по телефону 01 не перегружайте электросеть спички детям не игрушка не пытайтесь самостоятельно погасить пламя не загромождайте пути к выходу